Всем привет! Приближаются новогодние праздники, и все мы стремимся украсить наши дома, дачи, квартиры к Новому году, чтобы было очень красиво и очень по-уютному. Многим из нас хочется сделать дома камин, хотя бы декоративный, потому что настоящий чаще всего не хватает ни средств, ни места в квартире. Поэтому сегодня у нас с вами будет мастер-класс. Я вам расскажу, как из подручных средств максимально дешевых сделать красивый декоративный камин. Для этого нам потребуются какие-то ненужные коробки. Возможно, это будут коробки из-под обуви или, может быть, из-под телевизора, из-под чего угодно. Также нам потребуются вот такие вот плинтуса из пенопласта. Нам понадобится рулон старых обоев, который у нас остался, клей ПВА, ножницы, нож, кисточка и линейка или рулетка. Итак, приступим. Я тут коротенько набросала, как умею, конечно, извините, но общий смысл готов. Значит, камин у нас будет состоять из 3 частей. Вот это вот первая будет основная, вот база. Дальше будет сам корпус камина. И третий будет верхняя, вот это вот как каминная полка. Начнем мы с нижней. Так, все, начинаем склеивать. Не обязательно он должен быть у вас идеально ровный или, может быть, там до миллиметров выверенным. Вы можете делать его совместно со своими детьми, и это будет очень весело и увлекательно для них и познавательно. Ну, пусть он немножечко будет кривенький там какой-то, или где-то с одной стороны там может быть немножко красивый. Зато у ваших детей останутся незабываемые впечатления и создастся абсолютно радостное, сказочное, праздничное настроение. Все, нашу конструкцию мы склеили. Для надежности ее можно перевязать чем-то, накрыть чем-то, приложить сверху чем-то тяжелым и оставить сохнуть. Как минимум на несколько часов, но вот мы оставим на ночь, завтра к ней вернемся. Выше, ниже, шире, уже. На ваше усмотрение, на любой вкус можно сделать самостоятельно из любых коробок. Можно сделать из коробки, например, от телевизора, тоже прекрасный камин. Не обязательно обклеивать обоями. Можно обложить или плиткой, или взять, вырезать из картона такие кирпичики, наклеить и закрасить их. Он будет весь как будто под кирпич.
Можно выкрасить его в совершенно различные цвета. В белый, в классический золотой. Можно сделать окраску и под мрамор, и под камень. Можно обложить его плиткой или сделать деревянную столешницу из настоящего куска дерева, если он у вас есть. Мы выбирали самые бюджетные материалы, которые просто у нас остались от ремонта. Коробки, кусок ненужных обоев и остатки от плинтусов. Камин мы обклеили, и теперь нам осталось только его задекорировать. Значит, что мы будем делать, сейчас я вам покажу. Мы взяли пенопластовые плинтуса. Мы будем делать вот здесь вот такой вот переход. И еще помимо вот этого плинтуса мы из тоненького плинтуса сделаем вот такую вот рамочку. Вот здесь вот. Но вот белая она мне не нравится, и я хочу для начала ее покрасить. Покрасим немножко сначала бежевой легкой акриловой краской, а потом немножко еще добавим ей бронзовых оттенков. Вот наш камин высох после того, как мы его обклеили обоями. Мы задекорировали также наши планочки, которые у нас будут. Для этого мы их покрасили сначала обычной краской из баллончика, и потом еще сверху прошлись бронзовой губочкой аккуратненько, для того, чтобы придать им вот такой вот красивый оттенок. И теперь нам осталось только их уже приклеить на парадную часть. Приступим. Для этого нам потребуется клей-пистолет и нож. А если у вас уже есть камин, и вы выбираете к нему аксессуары, может быть, дровницу или какой-то декор, вы можете найти широчайший ассортимент аксессуаров для камина на нашем сайте. Все, вот мы доклеиваем сейчас последний угол, вот я держу. И наш камин готов. Осталось только поставить его на место и задекорировать. У нас стена, у которой он будет стоять, изначально уже сделана под кирпич, поэтому мы не стали делать ему заднюю стенку. Если стена в вашем доме не подходит под стиль задней стены камина, вы можете сами ее сделать из куска картона и обклеить ее, например, под кирпич. Может быть, это будет какая-то фанерка или какая-то деревянная панель, МДК, ДСП, все что угодно, и задекорировать ее на свое усмотрение. Но мы этого делать не стали, нам не нужно. Все ставим и украшаем. Успехов вам в оформлении вашего жилища к празднику, праздничного вам настроения, и я надеюсь, что будущий год будет лучше предыдущего. Если у вас появились какие-то собственные идеи или вопросы, задавайте их в комментариях, я с удовольствием вам на них отвечу. А у меня на сегодня все. Всем пока!